чувствую, что я не могу не спеть еще две песенки, которые тоже, в общем, написаны к театру в некотором смысле, но в театр этот был совершенно естественный, живой. Это был студенческий театр. Это даже был не театр, это был просто филфак. И все. Как вы понимаете, это уже было смешно. Потому что для мужчины на филфаке это время очень веселое, насыщенное, смешное. Особенно... Особенно канун 8 марта обхохочешься. Я знаю, что аудитория всегда делится на две части. Первая ближе первая тема, вторая вторая. Скажи-ка, мама, ведь недаром ты закончила вуз. Я знаю, мама, что в итоге я родился, но туз крестовый выпал мне, дорога мне по жизни легла. Я заплутал, но ты филолог, мама, как ты могла? В твоей мать жизни и в моей царит полнейший бардак. Еще немного веришь, мама, и пойду на филфак. В натуре, мама, наш пахан сказал, я клевый пацан. В натуре, мама, он сказал так, а пахан не чухан. Но ты-то знаешь, что филолог я, до мозга костей я не могу без Толстого. И жалею детей, да где такой, как я, найдет подругу клевый чувак. Не сомневайся, мама, выйду и пойду на филфак. Вокруг такие, мама, рожи я уже не могу. А мне в девчоночку влюбиться, что читала Муму. А на филфаке, как известно, гений чистой красоты. Я знаю, там девчонки, мать, они такие, как ты. Я знаю, с ними мы сойдемся в интересах. И так мы отсидим, мама, и придем на филфак. «Капитанская дочка» называется произведение. Обними меня покрепче и закрой глаза. Слушай, что я расскажу. Есть страна Манчжурия между морем желтым и японским морем. Есть пролив корейский, в нем мы с тобой плывем. Синее, синее небо. Суси, мою в кубрике бутылка рома капитанская, ей-ей, и черная, черная колбаса, как черная, потому что колбаса негритянская. Если мы с тобой корабль, не хочу быть капитаном, не хочу быть лоцманом, а хочу быть боцманом. Но не потому, что боцман сильный, как медведь, не потому, что он большой, а просто я люблю свистеть. Синее, синее небо над Цуси, мою в кубрике бутылка рома капитанская, е-е, и черная, черная колбаса копченая, потому что колбаса негритянская. Не хочу, чтоб ты была капитаном, нет, и точка. Я хочу, чтоб ты была капитанской дочкой. Но кто,
Кто будет коком? Нам тут без кока одиноко. Тут без кока публики одиноко в кубрике. Нет, ты не будешь коком, нет. У тебя терпение стогать. Дай мне слово на обед. Колбасу не трогачи. Не ешь синее небо над суси. Мою в кубрике бутылка рома капитанская. Е-е-е, и черная, черная колбаса копченая. Потому что колбаса негритянская. Вдруг посылка из Алжира, 28 тонн инжира, чашка кофе с пенкой и сборник Евтушенко. Ах, Евтушенко, африканец, Евтушенко же китаец. Африканец — это наша гордость. Пушкин, Саша, собирайся, отплываем. Пусть темнело, что за дело, посвети фонариком. Где у нас тут Африка? Синее, синее небо над суси. Мою кубрике бутылка рома капитанская. Е-е-е, черная, черная колбаса копченая. Потому что колбаса негритянская. Время было замечательное, хорошее, разгонное. Вот. И можно было, в общем, подготовиться ко всей следующей жизни в течение этих 5 лет. Так вот, я спою сейчас несколько песен, которые написаны для постановки к спектаклю, который назывался «Левша», или называется, потому что это антреприза идет сейчас в Москве с некоторой периодичностью в театре эстрады. Вот. И один текст действительно из того, что написано в этой пьесе, звучит. Но я написал больше, чем одну песенку, и в итоге сформируется особый такой цикл по Левше, по Лескову и отчасти по Замятину. Я хочу это показать. Если вы помните, завязка состоит в том, вообще-то очень смешное произведение и очень трагическое. Написано и то, и другое невероятно живым языком. Завязка состоит в том, что Александр I, император российский, после победы союзных войск над Наполеоном совершает вояж по Европе, и в Лондоне его встречают везде очень-очень-очень-очень радужно, хорошо. Он в конце концов красив собою, молод, умеет себя вести, что редкость для наших лидеров. Осьма может вести на людях очень прилично. Он любим всеми, и его пытаются всячески удивить, угодить ему, и преподносят разные подарки, диковины всякие показывают. В Лондоне ему преподносят блоху из чистой английской стали, механическую, мелкоскопическую, как то у Лескова написано, ее можно увидеть только в мелкоскоп. И если ключиком в брюшном отверстии повернуть, то эта самая блоха или нимфозория танцует в пространствах данце с вариациями налево двумя и направо двумя вариациями. Вот. И к этой самой блохе предлагается такой алмазный бриллиантовый орех. Вот эту диковину Александр везет в Петербург в сопровождении атамана Платова, героя войны 12-го года, героя суворовских походов, героя небылиц, легенд, анекдотов, литературных произведений, действительно очень колоритные личности. И у Лескова эта личность очень колоритная и говорит очень смешно и очень живо, очень красочно. И вот Александр умирает, а блоха попадает в казну, ее извлекают при Николае по первому Палыче братья покойного Александра. Никто не знает, что это такое, но появляется Платов, и он объясняет, что же это за нимфозория. Не блоха коченелая, а нимфозория. И звучит платовская тема. Гуляет град черкасский, все, кто жив, тот пьян. Казак родился новенькой, в нем Платов атаман. Ура, ура, а
Карпат, до надо Карпат, атаману Платову ей казакам виват, виват, ура, ура, от до надо Карпат, атаману Платову ей казакам виват. Справили коня ему, собрали в путь дорогу, повел он казаков нас служить царю и богу. Ура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват, виват, ура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват. Били мы Девлета и Гасана били, а Наполеона не закусывая пили. Ура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват, виват, ура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват. Пугача ловили мы и пугача нашли, турчанам погрозили мы, в Индию пошли, пошли, ура, ура, вот так не дошли. В походе вышел номер, что император помер, дали мы галопой скорее в Европу, Гудморген вас издаст, там будут помнить нас, ура, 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 с Британии до Карпат, атаману Платову и казакам виват. В 12-м году мы просили Бога одолеть французов, французов было много, ура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват. При Бородине и при Березине, и на реке, на луже французам стало хуже. Ура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват. Смоленске, Вязьме, совсем они увязли, Марсель, Париж, Тулуза уже не ждут француза. Ура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват, виват, ура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват. В 14-м году взяли мы Париж, ой, пчелочка золотая, да что же ты журжи, журжи, шура, ура, от Дона до Карпат, атаману Платову и казакам виват, виват, ура, ура, с Британии до Карпат, атаману Платову и казакам виват. Woo!